Доброе утро! С вами Алина Алексеева и программа «Новый день». Сегодня 2 сентября, понедельник. Мне в первую очередь хотелось бы вернуться назад, в прошлое, и поздравить всех якутян с этим самым главным праздником осени, с 1 сентября. Ведь именно 1 сентября начинается новый учебный год. Это практически новая жизнь. Дети пошли в школу, студенты пошли в вузы. Начинается бурная деятельность, начинается осень, начинается подготовка ко всему тому, к чему мы обычно стремимся осенью, да, к новым знаниям, к новым успехам, к новым достижениям. А возвращаясь в сегодняшний день, напоминаю, сегодня 2 сентября. И 2 сентября это на самом деле оказывается очень важная дата. 2 сентября это практически второй день Победы, день 9 мая. Да? 2 сентября 1945 года, ровно 74 года тому назад, был положен конец самой крупной в истории человечества войне двух мировых военно-политических коалиций. Эта война продолжалась 6 лет, и с 1 сентября 1939 года по 2 сентября 1945 года. Она охватила территории 40 государств, которые располагались на 3 континентах. Это Европа, Азия и Африка. А также были задействованы все 4 океанских театра. Это Атлантика, Тихий океан, Индийский океан и Северный Ледовитый океан. В нее было втянуто 61 государство, а число человеческих ресурсов превысило 1,7 миллиарда человек. Памятная дата 2 сентября, еще раз напомню, это своего рода второй день Победы. Победы над Японией, которой как раз и закончилась Вторая мировая война. Давайте мы будем помнить все эти даты, благодарить наших прадедов и дедушек за это мирное небо, за возможность сегодня пойти в школу в понедельник, 2 числа, и не волноваться за наше состояние. Да? А также хочется сказать, что день 2 сентября – это день патрульно-постовой службы полиции, поэтому, пожалуйста, все, кто желает, можете отправлять свои сообщения с поздравлениями и с профессиональным днем, и, может быть, просто с пожеланием доброго утра. А мы сейчас с вами познакомимся, какая погода нас ждет 2 сентября. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в центральных улусах в 6 часов утра +1, +10 градусов. Днем плюс 16, плюс 19 градусов. Заречье +5, плюс 13 градусов. Днем плюс 15, плюс 19. Южные улусы +1, плюс 4. Днем плюс 16, плюс 19. Вилюйские улусы +5, плюс 10. Плюс 17, плюс 20 днем. Нижнеленские улусы +7, плюс 12. Днем плюс 12, плюс 18. Западные улусы +9, плюс 13. Днем плюс 18, плюс 20. Колымо-Индигирские улусы -1, плюс 2. Днем плюс 6, плюс 15. Янские улусы +2, плюс 9. Днем плюс 11, плюс 16. В 6 часов утра в северо-западных улусах +4, плюс 8 градусов. Днем потепление до 10. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха +6 градусов. Атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба. Ветер юго-западный 27 метров в секунду. Днем ожидается потепление до 19 градусов. К концу дождя обещают небольшой дождь. Вот мы с вами и познакомились с новостями от наших метеорологов. А сейчас хотелось бы передать слово коллегам из новостной группы, чтобы узнать, что же произошло в нашей республике. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Программу расселения ветхого и аварийного жилья в стране будут продлевать и расширять. Об этом заявил глава правительства России Дмитрий Медведев. Премьер в ходе поездки в Астрахань в пятницу провел рабочую встречу с временно исполняющим обязанности губернатора Астраханской области Игорем Бабушкиным. Тот отметил, что сейчас перед астраханцами остро стоит проблема ветхого и аварийного жилья. Он уточнил, что есть трудности в реализации программы расселения. Регион будет обращаться к правительству за помощью. Медведев обещал продумать возможность дополнительной поддержки в этом вопросе.
По итогам 7 месяцев этого года по вине водителей автобусов допущено 26 ДТП. В результате погибло 3 человека, ранены 42. В Якутии стартовал второй этап профилактической операции «Такси». Инспекторы Ростехнадзора совместно с сотрудниками ГИБДД проводят масштабные проверки таксистов. Основные нарушения, которые допускают перевозчики, касаются отсутствия цветографической схемы и фонаря, а также нарушения требований о проведении предрейсовых медицинских осмотров водителей и технического состояния автомобиля. Первый этап операции прошел в апреле этого года. Всего за 5 дней таких вот мероприятий у нас выявлено более 500 правонарушений со стороны водителей автобусов. Наиболее наши сотрудники обращают внимание на соответствие технического состояния транспортного средства. Есть факты, когда автобусы эксплуатируются технически неисправно, не прошедший технический осмотр, переоборудованы в нарушение требований правил, устанавливают дополнительные сиденья, устанавливают ГБО и не оформляют его соответствующим образом. В Якутске открыли новый межмуниципальный пассажирский рейс. Первый автобус отправился накануне в 9 часов утра с платформы автовокзала по маршруту Якутск-Покровск-Махсоголох. Над организацией данного направления работали межведомственная комиссия по обследованию маршрута и специалисты Министерства транспорта и дорожного хозяйства республики. Межмуниципальные перевозки увеличивают связанность населения региона. Сейчас проводится работа по организации других путей, в том числе Якутск-Магарас-Бердигестях, Якутск-Намцы и Якутск-Алдан-Нерюнгри. В Ленском районе продолжается сезон охоты на водоплавающую и боровую дичь. На отстрел птицы лицензию приобрели 900 человек. Из зарегистрированных в регионе около 3000 охотников количество любителей охоты еще пополнится, считают представители охотничьего надзора, так как сроки продлят до ноября-декабря. На сегодняшний день нарушений правил не зарегистрировано. Тем не менее, надзорные службы предупреждают, что охотники должны соблюдать существующие требования. Охотники во время охоты, во время сезона нахождения в лесу должны при себе иметь: первое – это охот-билет, второе – разрешение на ношение оружия и третье – лицензия на добычу объектов животного мира. Так, все эти документы охотник должен иметь при себе. Если должностное лицо в ходе рейда истребует эти документы, у него их не окажется, то последует уже наказание в виде административного штрафа от 500 рублей до 4000, вплоть до лишения права охотиться. Программисты и компьютерщики соревновались в настольном теннисе и стритболу. В Якутске прошла первая республиканская спартакиада работников IT-отрасли. В ней приняли участие 6 команд. По итогам всех соревнований абсолютную победу поделили команды Синет и резиденты IT-парка. Помимо традиционных видов спорта, команды состязались и в киберспортивных играх, как КС, UFC, FIFA и викторина IT-баттл. Также для участников сборной республики по баскетболу и Федерация черлидинга представили мастер-класс по слэм-данку и черлидингу. Соревнования в целом прошли в конкурентной борьбе. Я выступал сразу в 2 дисциплинах. Хочу подчеркнуть это дружескую атмосферу, то есть то, что все участники этого соревнования, то есть это все с разных компаний. У нас была сборная, это не наша компания, это сборная всех резидентов этих парка. Я с многими ребятами познакомился, которых я там видел на работе, но с ними не общался. И я считаю, такие мероприятия только объединяют и сплочают нас, и делают возможно какие-то будущие коллаборации, создавание новых продуктов. То есть мы уже друг друга доверяем и познакомились в таких вот условиях команды обозающей. Это очень круто. Такова информация к этому часу. До встречи в эфире. Большое спасибо за такие замечательные новости. А мы хотели бы рассказать вам тоже о очень интересном мероприятии, которое проходит уже в течение этого года. Это мероприятие, которое называется, это программа, которая называется «Комфортная среда». В рамках этой программы в горном районе, в селе Бердигестях, совсем скоро должен появиться сквер, который называется ЭЕ. На днях рабочая группа во главе с главным архитектором республики Ириной Дмитриевной Алексеевой выезжала на место для того, чтобы посмотреть, как идут сейчас дела. А нам об этом расскажет наш корреспондент в следующем сюжете. Обустройство сквера ЭЕ, который должен появиться в селе Бердигестях горного района, реализуется в рамках программы
по формированию комфортной городской среды. Подрядной организацией является строительная компания «Тонтор». На сегодняшний день работа идет полным ходом. Сквер стал попал в перечень территории общественных пространств, которые благоустройствованы на территории Республики Саха-Якутия. В целом в этом году 7 общественных пространств. Из них вот только при Дегистях, как сельское поселение, попало в эту программу. В целях поддержки муниципалитета в рамках подготовки к играм Чары межведомственной комиссии было принято решение в этом году выделить средства села Бердыгистяк. Ну и хочется отметить все-таки руководство села Бердыгистяк, администрацию, которые проявили активность. Данный проект направлен на поэтапное благоустройство дворовых территорий и знаковых мест массового отдыха в субъектах Российской Федерации и муниципальных образованиях на основании обращений и инициатив жителей, обеспечение общественного контроля на каждом этапе реализации программ благоустройства. Пользуясь случаем, пожелаем нашим главам муниципалитетов других в республике более активно участвовать в этой программе именно путем, допустим, работы, начиная с дизайн-проекта. Ну и, естественно, нужна какая-то документация, потому что без этого понимания того, сколько стоит проект, понимания того, какие виды работ они проходят. И очень важный момент, конечно же, самое участие жителей. Здесь вообще в Бердыгистяхе надо отметить, мы в этом году еще и подключились по фестивалю современной культуры лета. Тоже не все муниципалитеты в этом фестивале в этом году участвуют. Также в селе Бердыгистех в рамках Республиканского фестиваля современной культуры «Лето Якутия» состоялось открытие первого мурала арт-объекта. А мы напоминаем вам о том, что всегда вы можете отправить нам сообщение на номер 8 914 279 22 62. Этот телефон сейчас со мной в прямом эфире, и вы прямо сейчас можете задать все интересующие вас вопросы нашему гостю. У нас сегодня замечательный гость, это Михаил Присяжный, и он у нас первый заместитель министра образования и науки. Михаил, расскажите нам, пожалуйста, вот сейчас прямо самое время поговорить о науке, тогда как вчера у нас произошло 1 сентября. Расскажите нам об этом празднике, как в республике его отметили, как встретили, может, какие-то интересные события произошли? Доброе утро, уважаемые телезрители. Да, ну, действительно, 1 сентября ушло совсем недалеко, это было всего лишь вчера. И для многих семей это была радостная подготовка, сбор всего, что требуется, мотивация ребенка, который идет в школу, особенно это относится, конечно, к первоклассникам, а их у нас в этом году практически за последние годы рекордное количество, более 15 тысяч. И вчера для меня был особый день, потому что тоже ребенок пошел в школу, так же, как, наверное, для многих. Поздравляю, и у меня есть первоклашка в семье в этом году. Да? Тоже поздравляю. Ну и, конечно, было интересно. Особое событие, это, конечно, был первый урок республики. В прошлом году был с участием главы республики Александра Сергеевича Николаева в новой школе в городе Якутске, в очень быстро развивающемся микрорайоне ДСК, где урок, кстати говоря, был посвящен истории. Потому что страна готовится к празднованию Великой Победы, но вчера был 1 сентября, когда началась Вторая мировая война, Да. и дети вот такой в интересной познавательной форме вместе с учителем на первом уроке знакомились с историей, с теми основными событиями, которые им предстоит изучать в течение года. Я извиняюсь, я вас перебиваю, а день... Как вы сказали, правильно урок называется? Это новый урок, который будет введен во всех Нет, средних школах? у нас же каждый год мы готовим ребят к особому, да, к новому углублению знаний в какой-то области. Ну, например, мы с вами знаем, что год театра у нас продолжается, да, и вот у нас более 20, например, 4 театральных студий, более чем в 12 районах республики есть. А вчерашний урок, первый урок, он назывался традиционно связанный с Днем Победы. С Днем Победы в Великой Отечественной войне, потому что мы готовимся к тому, что у нас следующий год он будет юбилейным. Ага, 75 лет, да, будет? У нас все правильно. Ну и, конечно, не только это. Вообще, на самом деле, школ-то очень много. У нас вообще в этом году 652 общеобразовательные школы открыли свои двери для школьников в разных районах республики. Кроме вот этой 6-й школы, новой, очень радостное событие. Также вчера открылась новая школа в Сунтарском районе, в селе Арылах. И также новая школа в Битюнцах, это Амгинский район. То есть три новых современных здания у нас вчера прибавилось в республике. Мне кажется, это сейчас вообще насущный вопрос для большинства родителей, потому что, мне кажется,
сегодня у нас детей стало, ну, очень хорошо это, да, очень хорошо, что их очень стало много, но, к сожалению, ну, площадок недостаточно. И то, что вы сейчас рассказываете о том, что в республике вводятся новые такие объекты, это очень здорово. Но я также знаю, что некоторые школы, ну, вот, находящиеся в микрорайонах города, которые растут, да, они улучшают свою, ну, то есть не улучшают, а увеличивают количество, как правильно сказать, рабочих количество мест. мест, да, количество мест, возможностей для ребят, количество классов, куда они могут да, прийти. и вот в 31-й школе там тоже какое-то событие знаменательное произошло. Да, действительно, вы правы. Тоже микрорайон очень населенный. Он находится рядом со студенческим городком нашего федерального университета. И вчера вот с участием председателя Госсобрания Илтумен и председателя правительства Владимира Викторовича Солодова была забита торжественно свая под пристрой. Это пристрой на 350 детей. Планируется уже к концу следующего календарного года это завершить, потому что 31-я школа, вот, наверное, не все знают, это самая большая школа республики по количеству детей. Там где-то 2300-400. На всю республику. Да, самые крупные. 72 класс-комплекта у них в этом году. Представляете себе? И получается аж до Ж. 1А и Ж. Я вчера пошутил, что в эту школу, наверное, приходят дети, которые должны уже все знать. Больше всего букв алфавита, потому что они как минимум должны понять, в каком классе они учатся. Поэтому это очень здорово. Это действительно программа, которая работает во многих районах республики. Я лично, вот, например, в прошлом учебном году посетил вот подобные школы с расширением, например, в Чурапче. Тоже большая школа, хорошая школа с хорошим коллективом, но которой необходимо было создать более комфортные условия. Вообще, я вот про 31-ю школу знаю, я сама там недалеко живу, да, и про 31-ю школу знаю, что даже во времена, когда мы учились в школе, была большой 26-я. Я училась в 1 К. Например, мое 1 сентября произошло, когда я пошла в 1 К-класс. Это, видимо, тоже был какой-то такой период бэби-бума. А сейчас даже я вот в первый раз слышу, что вот в современное наше время есть вот такой большой комплект классов, да. И про 31-ю школу что хочу сказать, что выпускники этой школы, у них есть возможность. Родители почему-то не очень хорошо относятся, когда в школе много детей учатся, да. А на самом деле это ведь, ну, такой, скажем, современным словом, нетворкинг, да. То есть когда у тебя в параллели больше детей, будучи взрослым, у тебя почти все одношкольники. Куда вот не придешь, везде ты с кем-то учился, везде твои одноклассники, везде твои... Поэтому, мне кажется, это очень здорово, что вы вот физически расширяете вот эту возможность охвата такого большего количества детей из района. За что вам большое спасибо. Ну, это спасибо руководству республики, потому что это все-таки ресурсы, это разные механизмы финансирования, которые используются, и частные компании, и муниципальные средства, федеральный бюджет, федеральные программы. И вот сюжет был по поводу Бердигистяха, да, по поводу комфортной среды. А мы в образовании, у нас другое. У нас цифровая образовательная среда. То есть мы создаем комфортные условия для того, чтобы знания могли спокойно передаваться от учителя к ребенку, чтобы как раз создавалось нетворкинг, чтобы был между обучающимся, между детьми, представителями разных школ. И к этой цифровой образовательной среде, это уже в рамках национального проекта образования, у нас с этого года начинают подключаться общеобразовательные школы и начинают подключаться учреждения среднего профессионального образования. Потому что я хотел бы обратить внимание на то, что 1 сентября – это праздник не только для школьников. У нас с сегодняшнего дня еще детские сады открываются. Потому что сегодня понедельник, потому что школа была вчера, воскресенье, все равно 1 сентября традиционно приступила. Но детские сады. И также у нас вчера были торжественные линейки, вчера и сегодня в учреждениях профессионального образования, в колледжах, техникумах, лицеях. Я, например, вчера был в финансово-экономическом колледже, выпускником которого являюсь, и вот был интересный гость вчера. Кстати говоря, я скажу, что представители правительства республики, они выехали во многие районы республики, здесь в городе, они посетили по одной, по две школы, тоже приняли участие в линейках. Ну и вот, например, в финтехе вчера была Галина Кентина Данчикова. Это депутат Государственной Думы, которая провела вот такой очень плодотворный день, общаясь с теми ребятами, кто выбрал для себя будущую профессию финансиста, бухгалтера. Вообще сейчас такое наставничество, институт наставничества, он очень такой, ну, распространенный, да, у нас в республике, когда известные, может, политики, известные представители бизнеса приходят на свои факультеты, в свои школы, и для учеников, для поступивших, да, дают такие слова вот напутствия. И мне бы хотелось от вас тоже услышать слова напутствия в этом учебном году и пожелания, наверное, для наших учащихся. Да, ну самое главное, чтобы вообще добрые слова в ваш адрес были сказаны вчера, если обращаться к школьникам. Добрые слова были сказаны вчера.
Действительно, добрые слова напутствия были сказаны представителями ваших семей, вашими родителями, вашими бабушками, дедушками. Вы попали в добрые руки учителей. Я желаю, чтобы этот год, учебный год, был интересным и полезным для вас. Дерзайте, и у вас все получится. Большое спасибо, Михаил, за такую замечательную беседу, за такие хорошие, добрые слова. Мы желаем вам успехов в этом рабочем году и пожелаем нашим ребятам придерживаться такого примера и тех слов, которые вы пожелали. Благодарю вас за такое доброе утро. Спасибо. И вам успехов с вашим школьником. Ну, а мы прервемся с вами на небольшой сюжет. Международный образовательный центр «Востоковед» приглашает всех желающих на языковые курсы для детей и взрослых по направлениям японский, китайский, корейский, английский языки. «Востоковед» является первым и единственным центром восточно-азиатских языков в Якутске. Дети и взрослые занимаются под руководством дипломированных преподавателей высокого уровня. Кроме того, учащиеся имеют возможность пройти языковую стажировку за рубежом. Помимо традиционных курсов, мы предлагаем переводческие услуги, мастер-классы по китайской каллиграфии, оригами, икебана, чайные церемонии Китая и Японии. Изучать японский, китайский, корейский языки стало необходимостью времени для продвижения международных отношений. Надеемся, что обучение принесет вам радость, общение будет мотивировать вас на дальнейший рост. Мы рады новым ученикам и ждем вас. Запишитесь на курсы. Действуют акции, места ограничены. Учиться никогда не поздно. Я вот сама до сих пор изучаю языки. Мне кажется, это очень интересно. А тот тренд, который сейчас появился у нас в республике на все корейское, он прямо практически говорит нам о том, чтобы мы изучали и восточные языки тоже. Мне кажется, наши ребята прям преуспели в этом. И очень много детей, которые обучаются сейчас на Востоке. И знание этих языков, оно, конечно, как никогда актуально. А мы продолжаем с вами. И хотелось бы вам сказать, кто такой зоотехник, кто такой зоолог, иполог и даже тореадор. Представляете себе, все эти специальности – это специальности тех людей, которые свою жизнь посвятили животным. Но как мы называем людей, которые не просто посвятили свою жизнь животным, а которые этих животных лечат? Это ветеринары. И подробнее о этой прекрасной профессии, об этом благородном деле в сюжете нашего следующего коллеги, которого зовут Джулстан Кононов. Древнейший ветеринарный документ датируется приблизительно 1800 годом до нашей эры. А одним из первых ветеринарным врачом стал советский и российский ученый в области ветеринарной санитарии, гигиены, экологии и микробиологии Анатолий Михайлович Смирнов. В истории Якутии в 1897 году после большого падежа скота от сибирской язвы открылась ветеринарная лечебница. Существенный вклад в развитие ветеринарии в Якутской области внес третий по счету областной ветеринарный инспектор, магистр ветеринарных наук, профессор Сергей Александрович Грюнер, которого в 1908 году сменил Сергей Яковлевич Дмитриев. Самыми опасными заболеваниями для диких животных являются вирус Эбола. Мы воспринимаем ее как болезнь человека, но она же прошлась и по популяциям наших ближайших родственников – человекообразных обезьян. Во-вторых, смертельно опасный грибок хитридиомицет или хитридимикоз. В последние 30 лет он вызвал катастрофическое снижение поголовья более 200 видов земноводных, а некоторые из них вымерли. И в-третьих, сибирская язва. Это острая лихорадочная болезнь домашних, диких животных и людей. А какими болезнями страдают домашние животные? На первом месте стоит вирус собачьей чумы, на втором месте стоит конъюнктивит, а на третьем – зудневая чесотка. С давних времен наблюдениями установлено, что некоторые болезни могут передаваться от животных к человеку. Современные научные исследования выявляют все больше таких болезней, такие как туберкулез, лихорадка от кошачьих царапин, сальмонеллез и другие. Современные технологии дошли до такого уровня, что разработали протезирование зубов у домашних животных. И не только, а у любых. Все как у людей. Коронки, импланты, лечение каналов и даже брекеты. Сейчас уже давно никого не удивишь домашними кошками и собаками. За последние 3 года изменились тенденции в выборе представителей зоологического мира для дома. От собачек и хомячков до экзотических.
Такая благородная профессия — лечить животных. Лечить людей и то сложно. А представьте, когда животное не может даже пожаловаться на то, что у него болит. Вот просто вялый вид, например, да? А вялый вид относится не только к животным, но и к людям. А сентябрь красивый, сентябрь золотой, сентябрь теплый. Но все равно мы с вами всегда говорим о осенней хандре. Как бороться с осенней хандре, посмотрим в следующем сюжете. Как справляться с осенней мрачностью, когда, кажется, не хочется ничего? Прогулки – прекрасное средство от хандры. Очень здорово совершать прогулки в одиночестве. Обращаешь внимание на природу, красивые здания, виды, а современные телефоны позволяют все это фотографировать. Если вы любите социальные сети, все это можно моментально выложить в Инстаграм. Выставки, концерты, спектакли поднимают настроение. Вокруг всегда найдутся интересные места. Многочисленные мастер-классы, всевозможные курсы и клубы есть на любой вкус и кошелек. Можно пойти на танцы или можно начать петь. Можно поддержать организм походом в баню, сауну, солярий, наконец-то записаться на какую-нибудь спа-процедуру или массаж. А если вы не занимаетесь спортом регулярно, можно купить разовую карту в спортклуб и посмотреть, чем же люди занимаются там несколько раз в неделю. Важно не то, что вы сядете на велотренажер, а то, что приобретете новый опыт. Любой новый опыт очень бодрит. Он показывает организму, что не стоит впадать в хандру. Ведь впереди Рождество, снег с вятки, а там уже и до весны недалеко. Будем оптимистами, будем осенью думать о том, что весна впереди, а там и лето недалеко. Мы желаем вам хорошего дня. Не забудьте сегодня прихватить с собой зонтик. Наслаждайтесь погодой, пешими прогулками и прекрасным осенним видом. Я желаю вам всего доброго и самого хорошего осеннего 2 сентября.